Вы ощущаете странное беспокойство, словно за вами наблюдают. В этот момент вам кажется, что деревья чуть ближе, чем были секунду назад. Вы делаете шаг вперед и понимаете, что дорога, по которой вы шли, исчезла. Лес вокруг стал чужим, и вы больше не знаете, где вы находитесь. Поздравляю! Вы забрели в владение Лешего.